Долина, в которой Элайджа Блэквуд выстроил свою жизнь-могилу, была молчаливой. Ветер, проносясь над выжженной солнцем травой и касаясь седых скал, казалось, терял здесь свой голос, превращаясь в едва слышный шепот. Этот шепот был единственным собеседником Илая, и говорил он всегда об одном и том же – о прошлом, которое нельзя было ни изменить, ни забыть. Его ферма, если можно было так назвать сколоченный из потемневшего дерева дом, шаткий сарай и жалкий клочок возделанной земли, ютилась у подножия каньона, словно пытаясь спрятаться от всего остального мира. Здесь Илай искал не покоя, а наказания. Каждый день, от рассвета до заката, он истязал себя тяжелым трудом, пытаясь заглушить голоса, которые преследовали его и в знойный полдень, и в холодной ночной тишине. Голоса тех, кого он убил по ошибке, и тех, кого не смог спасти. Он был бывшим следопытом армии Союза, человеком, чьи глаза когда-то могли прочесть историю по слому. Его день начинался задолго до того, как первый луч солнца касался вершин каньона. Холодная вода из колодца, черствый хлеб и горький кофе – вот и весь завтрак. Затем работа. Бесконечная, изнуряющая работа. Он чинил ограду, которую все равно некому было ломать, перекапывал землю, которая давала скудный урожай, ухаживал за своей старой упрямой мулицей по кличке Тень. Животное было таким же молчаливым и угрюмым, как и ее хозяин. Вечерами Илай сидел на крыльце, глядя, как багровое солнце тонет за горизонтом, и позволял воспоминаниям нахлынуть. Он видел дым, поднимающийся над мирным поселением где-то в Джорджии. Он слышал приказ своего командира и свой собственный голос, подтверждающий, что впереди враг. Он помнил треск винтовок, крики женщин и детей, а потом страшную звенящую тишину осознания. Они уничтожили не вражеский отряд, а простых фермеров, таких же, как его отец. Эта ошибка сломала в нем что-то важное, выжгла ту часть души, что отвечала за веру в правое дело. Он вернулся с войны героем для одних и убийцей для самого себя. Дома его ждал новый удар, еще более страшный. Письмо, которое добиралось до него несколько месяцев, сухо сообщало, что его жена Марта и маленький сын Сэмюэль умерли от лихорадки. Пока он вершил чужие судьбы за сотни миль от дома, его собственная семья угасала без него. Он не смог быть рядом, не смог подержать их за руку, не смог даже похоронить. С тех пор он и поселился здесь, в этой безымянной долине. Он продал все, что у него было, купил этот клочок никому не нужной земли и дал себе клятву. Винтовка, что прошла с ним всю войну, была тщательно смазана, завернута в промасленную тряпицу и убрана под половицу в самой дальней комнате. Он поклялся никогда больше не брать в руки оружие, никогда не отнимать жизнь, даже у зверя. Его руки были созданы, чтобы защищать, но они принесли лишь смерть. Теперь они годились только для мотыги и топора. Илай Блэквуд умер вместе со своей семьей и теми несчастными в сожженной деревне. Тот, кто жил теперь на ферме, был лишь его тенью, приговоренной к пожизненному одиночеству. Он верил, что это справедливо. Он верил, что так будет всегда. Он не знал, что ветер, который до сих пор приносил лишь шепот прошлого, уже нес к его порогу звуки будущего, стук отчаявшегося сердца и плач невинных детей. В тот вечер небо над долиной почернело задолго до заката. Воздух стал плотным и тяжелым, наполненным запахом озона и сухой пыли, которую поднимал набирающий силу ветер. Тень беспокойно переступала с ноги на ногу в своем стойле, а Илай, закончив работу, стоял на крыльце, наблюдая, как на горизонте собирается армия темно-лиловых туч. Он знал эти грозы. Они были недолгими, но яростными, словно природа выплескивала всю накопившуюся за долгие знойные недели злость. Первый удар грома прокатился по каньону, как канонада далекой артиллерии, и в груди Илая привычно шевельнулось ледяное эхо войны. Он вошел в дом и плотно закрыл за собой дверь, словно мог отгородиться от звуков, которые будили его призраков. Он зажег керосиновую лампу, бросившую на стены дрожащие, искаженные тени. Снаружи мир утонул в реве и грохоте. Дождь обрушился внезапно, не каплями, а сплошной стеной воды, которая барабанила по крыше с яростью пулеметной очереди. Илай сел за стол, положив перед собой руки, мозолистые и сильные, но бесполезные тогда, когда они были нужнее всего. Он закрыл глаза, пытаясь сосредоточиться на шуме стихии, чтобы не слышать голосов в своей голове. Но именно в этот момент, сквозь вой ветра и грохот ливня, он услышал другой звук. Отчаянный, прерывистый стук в его дверь. Сначала он решил, что ему показалось. Кто мог оказаться здесь, в самом сердце его добровольного изгнания, да еще и в такую ночь? Стук повторился, настойчивее, отчаяние.
Илай замер. Его первым порывом было не двигаться, притвориться, что дома никого нет. Этот дом был его крепостью, его тюрьмой, и в ней не было места для чужаков. Но стук не прекращался, и к нему добавился тонкий, жалобный плач, едва различимый сквозь бурю. С проклятием на устах Илай подошел к двери. Он не хотел этого. Он не хотел видеть никого, не хотел ни с кем говорить. Он просто хотел, чтобы его оставили в покое с его виной. Он рывком отбросил тяжелый засов и приоткрыл дверь. В узкой щели, освещенной на мгновение вспышкой молнии, он увидел фигуру. Молодая женщина, насквозь промокшая, с прилипшими к лицу темными прядями волос, стояла на его крыльце. Одежда на ней превратилась в жалкие лохмотья. Но не это заставило сердце Илая пропустить удар. Женщина прижимала к себе двух маленьких детей, мальчика и девочку, которые дрожали от холода и страха, пряча лица в ее юбке. Глаза женщины были огромными и полными такого ужаса, какой Илай видел лишь в глазах умирающих солдат. «Помогите, умоляю вас», – прошептала она, и ее голос был едва слышен. «Ради них, пожалуйста». Илай смотрел на них, и весь его тщательно выстроенный мир начал рушиться. Он видел не просто незнакомцев. Он видел мать, отчаянно защищающую своих детей. Он видел маленькую девочку, напомнившую ему о соседской дочке, с которой так любил играть его Сэмюэль. Он видел мальчика почти такого же возраста, каким был бы его сын сейчас. Его зарок, его клятва одиночества, его стена отчуждения – все это казалось вдруг эгоистичным и пустым перед лицом этой живой, настоящей беды. В его душе боролись два зверя. Один, привыкший к темноте и покою своей клетки, рычал, требуя захлопнуть дверь и прогнать их прочь. Другой, которого он считал давно мертвым, тот самый следопыт, тот солдат, что должен был защищать, шевельнулся и поднял голову. Он смотрел в молящие глаза женщины, на дрожащие фигурки детей и понимал, что прогнать их в эту бурю все равно, что убить. Его руки, давшие зарок больше не причинять зла, не могли сотворить его снова. Тяжело вздохнув, он отступил на шаг назад, шире открывая дверь. Он еще не знал, что, впуская их в свой дом, он впускал не только надежду на спасение для них, но и приговор для своего одиночества. Они вошли в его дом, как три испуганных призрака, принесенных бурей. Женщина, назвавшаяся Линой, держала детей так крепко, словно боялась, что они растворятся в воздухе. Вода стекала с их одежды, образуя на пыльном полу темные лужи. Первые следы чужой жизни в этой крепости одиночества за долгие годы. Илай молча закрыл дверь, отсекая вой ветра. Внезапно наступившая тишина, нарушаемая лишь их сбивчивым дыханием и треском огня в очаге, казалась оглушительной. Он не смотрел на них. Вместо этого его взгляд был прикован к лужам на полу. Он не знал, что делать. В его упорядоченном мире покаяния не было инструкций для такого случая. «Снимайте мокрое», – наконец произнес он, и его голос прозвучал хрипло и чуждо, как будто он не пользовался им целую вечность. Не дожидаясь ответа, он прошел в маленькую спальню и достал из старого сундука два толстых шерстяных одеяла. Когда он вынес их, от одного из них донесся едва уловимый, почти стертый временем запах лаванды. Запах Марты. Сердце сжалось в болезненном спазме. Он отбросил это воспоминание, как горячий уголь, и протянул одеяло Лине. Она с благодарностью приняла их, ее пальцы на мгновение коснулись его руки. Ее кожа была ледяной. Пока она укутывала дрожащих детей, Илай подбросил в очаг несколько поленьев. Пламя взметнулось выше, отбрасывая на стены живые пляшущие тени и наполняя комнату спасительным теплом. Он налил в 3 оловянные миски остатки вчерашней похлебки из кролика и поставил их на стол. Еда была простой, но горячей. Дети, немного согревшись, ели жадно и молча, не отрывая испуганных глаз от его угрюмой фигуры. Лина съела всего несколько ложек, ее руки все еще дрожали. Когда с едой было покончено, она усадила детей ближе к огню. Мальчик, которому на вид было лет 7, почти сразу уснул, уронив голову ей на колени. Девочка помладше прижалась к ее боку и тихо смотрела на огонь. Мы шли с караваном», – начала Лина шепотом, словно боясь разбудить не только спящего сына, но и ужас, который она пережила. «Нас было 5 семей. Мы купили землю в этой долине. Хотели начать новую жизнь». Илай сидел на стуле в тени, его лицо было непроницаемой маской, но каждое ее слово било в него, как удар молота. «Поселенцы. Новая жизнь». «Мы разбили лагерь у ручья, милях в 10 отсюда», – продолжала она, ее голос дрогнул. «Все случилось так быстро. Они появились из ниоткуда. Всадники. Они не грабили.
Элайджа. Они убивали всех. Без разбора. Мужчин, женщин. Она замолчала, сглотнув подступивший к горлу комок. Я схватила Томаса и Анну и побежала. Я не смотрела назад. Я просто бежала, пока хватало сил. Я слышала выстрелы, крики, а потом только шум ветра и дождя. Я думала, мы погибнем в лесу, но потом я увидела ваш свет. Он был как звезда в кромешной тьме. Он слушал, и лед в его душе, который, как он думал, сковал ее навечно, начал трескаться с мучительным скрежетом. Он снова был там, в Джорджии. Он снова видел дым, слышал крики. Безжалостные убийцы, напавшие на караван, и его отряд, по ошибке уничтоживший поселение, чем они отличались в глазах своих жертв? Он отвел взгляд от женщины и посмотрел на детей. На мальчика, так похожего на его Сэмюэля. На девочку, чьи светлые волосы в свете огня казались золотыми. Он дал клятву больше не брать в руки оружие, чтобы не причинять зла, но, отгородившись от мира, он отрекся и от возможности защищать. Он понял, что его уединение было не искуплением, а бегством, трусостью. Буря снаружи утихала, Илай встал и подошел к окну. Капли дождя стекали по стеклу, искажая темный мир за ним. Он не сказал ни слова утешения. Он не умел. Но когда он обернулся и посмотрел на Лину, в его глазах больше не было прежней холодной отстраненности. В них была тень общей боли и зарождающаяся, пугающая его самого решимость. Его клятва одиночества была нарушена, и он знал, с леденящей душу ясностью, что те, кто напал на караван, не оставят свидетелей в живых. Свет в его окне, ставший спасением для этих троих, мог стать маяком и для их убийц. Утро пришло ясным и умытым. Воздух, очищенный ночной грозой, был свеж и пах мокрой землей и шалфеем. Илай проснулся на полу у догорающего очага, укрывшись старым одеялом. Первым, что он увидел, открыв глаза, были две маленькие фигурки, свернувшиеся калачиком на его кровати, которую он уступил им прошлой ночью. Лина спала в кресле рядом, ее рука даже во сне лежала на голове сына. В тишине дома, где годами звучало лишь эхо его собственных шагов, теперь было слышно ровное дыхание троих людей. Это было так неправильно и так живо. Илай поднялся тихо, стараясь не издать ни звука, и вышел на крыльцо. Мир казался обновленным, но его собственная душа оставалась прежней, растревоженной и полной дурных предчувствий. Дни потекли в странном, натянутом молчании. Илай не спрашивал, Лина не рассказывала. Они существовали в одном пространстве, как два раненых зверя, которые боятся подойти слишком близко друг к другу. Он продолжал выполнять свою ежедневную рутину, но теперь делал все с оглядкой на новых обитателей своего дома. Он колол больше дров, приносил больше воды, молча ставил на стол еду, которой теперь должно было хватить на 4. Лина, в свою очередь, взяла на себя заботы по дому. Она чинила одежду, подметала полы, готовила из тех скудных припасов, что у него были. Дом перестал быть просто убежищем от непогоды. Он начал обретать подобие уюта, и это пугало Илая. Дети, Томас и Анна, были сердцем этой хрупкой новорожденной жизни. Первые пару дней они жались к матери, с опаской поглядывая на высокого, угрюмого мужчину, который почти никогда не говорил. Но детское любопытство и жажда жизни сильнее страха. Анна, 6-летняя девочка с глазами цвета васильков, первая осмелела. Она начала следовать за ним на почтительном расстоянии, когда он шел в сарай к мулице, и молча наблюдала, как он чистит животное. Однажды она протянула ему на ладошке криво сплетенный венок из полевых цветов. Илай замер, глядя на этот скромный дар. Его огрубевшие пальцы, привыкшие к топору и рукояти плуга, неловко взяли венок. Он не знал, что сказать. Он просто кивнул и положил цветы на перекладину забора, где они оставались, пока не засохли. Томас, ее старший брат, был более сдержанным. В его глазах читалась не детская серьезность. Он был маленьким мужчиной, напуганным, но готовым защищать свою сестру и мать. Он не подходил близко, но внимательно следил за каждым движением Илая. Он наблюдал, как тот чинит сбрую, как вырезает из дерева новую ручку для молотка, как точит топор. В его взгляде было не только недоверие, но и уважение к силе и умению. Однажды вечером, когда Илай сидел на крыльце, вырезая из куска сосны какую-то безделушку, чтобы занять руки, Томас тихо подошел и сел на ступеньку ниже. Он ничего не сказал, просто смотрел, как под лезвием ножа рождается фигурка птицы. Закончив, Илай молча протянул игрушку мальчику. Тот хезитантно взял ее, провел пальцем по гладкому дереву, и на его лице впервые за все это время промелькнула тень улыбки. Лина видела все это. Она видела, как медленно, мучительно,
Оттаивает ледяная корка вокруг сердца этого человека. Она видела, как в его глазах, когда он смотрел на ее детей, проступала невыносимая боль, но вместе с ней и что-то еще. Теплота, о которой он сам, возможно, и не догадывался. Между ними рождалось хрупкое, невысказанное доверие. Оно было в том, как он оставлял дверь в дом незапертой, когда уходил работать в поле. В том, как она чинила прореху на его старой рубахе, не спрашивая разрешения. Они были двумя разбитыми душами, которые волею судьбы оказались под одной крышей, и молчание между ними постепенно наполнялось не неловкостью, а пониманием. Илай начал чувствовать то, от чего так долго бежал – ответственность. Эти трое были не просто гостями, они были его людьми. И эта мысль была одновременно и спасением, и проклятием, потому что он знал, их беда еще не закончилась. Она только начиналась. В 20 милях к востоку от уединенной фермы Илая, там, где долина расширялась и становилась плодородной, раскинулось ранчо Бартоломью Финча. Это было не просто ранчо, а целая империя, построенная на жадности, страхе и костях тех, кто осмеливался встать у Финча на пути. Его дом был двухэтажным особняком, выкрашенным в белый цвет с колоннами и широкой верандой, с которой открывался вид на его владение. 1000 акров земли, 1000 голов скота и маленький городок, который полностью зависел от его воли. Сам Финч был человеком под стать своему дому. Крупным, холеным, с мягкими белыми руками, которые редко касались чего-то грубее, чем стакан с дорогим виски или кожаный переплет долговой книги. Он не носил оружие на поясе, как простые головорезы. Его оружием были деньги, влияние и люди, которые за эти деньги готовы были на все. В тот самый день, когда маленькая Анна протянула Илаю венок из полевых цветов, Бартоломью Финч сидел в своем обитом кожей кресле и рассматривал карту долины, разложенную на массивном дубовом столе. На карте красным карандашом были обведены его земли. Они занимали почти всю площадь, за исключением нескольких упрямых участков, которые, как занозы, мешали ему ощутить полное удовлетворение. Одним из таких участков была ферма старого отшельника Блэквуда у ручья. Другим – земля, которую недавно выкупила группа наивных поселенцев. Вернее, пыталась выкупить. Дверь кабинета открылась, и вошел человек по имени Джесс. Жестокий и исполнительный. Он был правой рукой Финча во всех грязных делах. Его лицо, иссеченное шрамами, было непроницаемо, но в глазах застыло неприятное известие. «Мы все сделали, как вы приказали, мистер Финч», – доложил он хриплым голосом. «От лагеря поселенцев и камня на камне не осталось. Они больше ни на что не претендуют». Финч не отрывал взгляда от карты. Он медленно провел пальцем по участку, где должен был находиться лагерь, словно стирая его с лица земли. «Все?» – спросил он тихо, но в этом слове была стальная угроза. Джесс на мгновение замялся. «Почти. Была сильная гроза. Одна женщина с 2 детьми. Похоже, ей удалось сбежать в суматохе. Мы прочесали лес, но следы смыло дождем. Скорее всего, их прикончили койоты или они сгинули в каньоне. Шансов у них не было». Финч медленно поднял голову. Его глаза, обычно сонные и безразличные, стали холодными и острыми, как осколки льда. Он не повысил голоса. Он никогда не кричал. Его ярость была тихой и оттого еще более страшной. «Шансы?» – переспросил он, и Джесс невольно съежился. «Ты говоришь мне о шансах, Джесс? Я плачу тебе не за то, чтобы ты оценивал шансы. Я плачу тебе за результат. А результат – это когда нет свидетелей, ни одного. Понимаешь? Одна испуганная женщина в ближайшем городе может наделать больше шума, чем дюжина мужчин с ружьями. Она может дойти до федерального маршала. Она может разрушить все, что я строил годами». Он встал и подошел к окну, глядя на свои бескрайние владения. «Они где-то там», – сказал он скорее себе, чем своему подручному. «И они найдут убежище. Всегда найдется какой-нибудь сердобольный дурак, готовый приютить заблудших овец». Его взгляд скользнул по карте и остановился на маленьком незакрашенном красном квадратике у ручья. «Например, наш отшельник, Блэквуд. Он живет всего в нескольких милях от того места. Его земля мне все равно нужна. Там лучший источник воды во всей округе». Он обернулся к Джессу, и на его лице уже не было и тени гнева, лишь холодный расчет. «Возьми людей, проверьте ферму этого Блэквуда. Если они там, избавьтесь от всех. От женщины, от детей, от него самого. Сожгите все дотла. Это должно выглядеть как несчастный случай. Я хочу, чтобы эта долина была чистой.
полностью чистой, и я хочу получить его землю». Джесс кивнул, его лицо было мрачной маской. «Будет сделано, мистер Финч». Когда он ушел, Бартоломью Финч снова сел в кресло. Он взял красный карандаш и не спеша, с чувством глубокого удовлетворения, закрасил участок земли, принадлежавший Илаю Блэквуду. В его мире не было места для отшельников, свидетелей и чужих надежд. Было только место для его власти. Мир на ферме Илая был хрупким, как тонкий ледок на утренней луже, и ему не суждено было продержаться долго. Илай первым почувствовал перемену. Это было нечто неуловимое, то, чего не заметил бы обычный фермер, но что не могло укрыться от обостренных чувств бывшего следопыта. Он ощущал это затылком, когда работал в поле. Это было ощущение взгляда, затаившегося в тени скал на другой стороне каньона. Сначала он списывал это на разыгравшееся воображение, на постоянное напряжение, в котором он жил с момента появления Лины и детей. Но инстинкты, отточенные годами выживания в дикой местности и на полях сражений, кричали ему об обратном. Он не был параноиком. За ними действительно наблюдали. Однажды днем, когда он чинил ограду на дальнем конце своего участка, он нашел то, что подтвердило его опасения. След. Отпечаток подковы на влажной после недавнего дождя земле. Там, где не должен был ступать ни один конь, кроме его старой мулицы. Он присел на корточки, внимательно изучая отпечаток. Подкова была новой, фабричной, не такой, какие он сам выковывал для тени. И лошадь была подкована умело, профессионально. Это был не заблудившийся путник. Это был всадник, который намеренно держался на расстоянии, скрываясь в зарослях у ручья. Илай медленно поднялся, стирая след ботинком. Он не обернулся, не стал всматриваться в тени, чтобы не выдать своего открытия. Но, возвращаясь к дому, он чувствовал на спине ледяное прикосновение невидимой угрозы. Длинная тень чужой воли протянулась к его убежищу. Вечером, когда дети уже спали, Алина штопала рубашку при свете лампы, Илай подошел к окну и надолго замер, вглядываясь по темному шту. «Что-то не так?» – тихо спросила Алина, почувствовав его напряжение. Он не сразу ответил, продолжая сканировать взглядом линию горизонта, где скалы сливались с чернильным небом. «Те, кто напал на ваш караван, они могут искать вас», – сказал он, наконец, не оборачиваясь. Его голос был ровным, но в нем слышались стальные нотки, которых Лина раньше не замечала. Она отложила шитье, ее лицо побледнело. «Вы думаете, они знают, что мы здесь?» «Я думаю, они скоро узнают, если еще не знают», – ответил он. «Сегодня я нашел следы. Кто-то наблюдает за фермой». Страх, который начал было отступать в последние дни, снова сковал сердце Лины ледяными тисками. Она посмотрела на спящих детей. Ее маленькая обретенная надежда на спасение рассыпалась в прах. Что же нам делать? Бежать? Илай медленно повернулся к ней. В тусклом свете лампы его лицо казалось высеченным из камня. Бежать некуда. Это долина ловушка. Дальвиочи. Ищут вас. Они контролируют все выходы. Бегство – это верная смерть. Для вас и для детей. В его словах была жестокая, неумолимая логика. Лина опустила голову. Слезы отчаяния выступили у нее на глазах. Тогда что же? Илай молчал несколько долгих мгновений. Он смотрел на эту женщину, на ее сломленную позу, на ее беззащитность. Он смотрел на спящих детей, которые в своей невинности не подозревали о нависшей над ними угрозе. И он думал о своей клятве, о своем желании жить в стороне, не причиняя никому вреда. Какая ирония! Его пассивность, его отказ от борьбы теперь ставили под угрозу жизни тех, кто доверился ему. Защитить их означало нарушить зарок. Отступить означало стать соучастником их убийства. Выбор был очевиден, как бы ни противилась этому его истерзанная душа. «Завтра утром», – сказал он тихо, но твердо, – «мы начнем готовиться. Заколотим нижние окна, перенесем припасы и воду в дом, нужно быть готовыми». Лина подняла на него глаза, полные удивления и зарождающейся надежды. Она ожидала чего угодно. Отчаяние, предложение сдаться, но не этого спокойного, делового тона. Она увидела перед собой не просто угрюмого отшельника. Она увидела солдата. Человека, который смотрел в лицо смертельной опасности и не отводил взгляда. Он не обещал им спасения, но он обещал им бой. И в этот момент она поняла, что доверила свою жизнь и жизни своих детей правильному человеку.
Ночь была долгой и тревожной. Илай почти не спал, сидя в кресле у остывающего очага и прислушиваясь к каждому шороху. Он прокручивал в голове план действий, анализируя слабые и сильные стороны своей фермы. Его дом был крепким, построенным на совесть, из толстых бревен, но он не был крепостью. Окна были уязвимы, дверь могла не выдержать тарана. Он думал о тех, кто придет за ними. Это были необычные бандиты, жаждущие наживы. Это были профессиональные убийцы, выполняющие приказ. Они будут действовать расчетливо и жестоко. Против них не помогут мольбы о пощаде. Поможет только свинец. Когда первый бледный свет зари окрасил небо, Илай уже был на ногах. Он разбудил Лину и тихо, чтобы не напугать детей, изложил ей свой план. В его голосе не было ни страха, ни сомнений, только холодная решимость. Он был машиной, запрограммированной на выживание. Первым делом он подошел к той самой половице в дальней комнате, под которой много лет назад похоронил свое прошлое. Он поддел ее лезвием ножа, и доска со скрипом поддалась. Внизу, в неглубокой нише, лежала она. Винтовка Спенсера, его верная спутница на полях сражений. Завернутая в промасленную ткань, она была в идеальном состоянии, словно только вчера покинула руки оружейника. Рядом лежали 2 револьвера Кольта и несколько коробок с патронами. Когда он вынул винтовку из ее укрытия, ему показалось, что оружие в его руках живет своей собственной жизнью. Оно было холодным и тяжелым, наполненным памятью о выстрелах, крови и смерти. Он столько лет бежал от этого ощущения, и вот теперь добровольно возвращался к нему. Лина смотрела на него с молчаливым изумлением. Она видела, как изменилось его лицо. Исчезла маска усталого отшельника, проявились жесткие черты солдата, принимающего командование. «Я дал зарок», — сказал он тихо, не глядя на нее, словно объясняя что-то самому себе. «Никогда больше не брать это в руки. Но есть клятвы, которые даешь себе. А есть долг перед теми, кто слабее. И иногда одно должно уступить другое. Тюдугуам». Он не стал больше ничего объяснять. Слова были излишни. Он вышел на крыльцо и сделал несколько пробных выстрелов по старой банке, подвешенной к ветке дерева. Грохот выстрелов разорвал утреннюю тишину, эхом прокатившись по долине. Это был его ответ тем, кто прятался в тени. Он больше не прятался. Он принимал бой. Весь день они работали без передышки. Илай, используя доски от старой ограды, наглухо заколотил окна на первом этаже, оставив лишь узкие бойницы. Лина под его руководством носила в дом ведра с водой из колодца, наполняя все имеющиеся емкости. Она перетаскивала мешки с мукой и крупой из сарая в дом, создавая запас провизии. Детей они заперли в самой безопасной комнате, сказав им, что это такая игра. Но Томас, глядя в серьезные глаза Илая, кажется, все понимал. Он не плакал и не жаловался, лишь крепче прижимал к себе сестру. Когда солнце начало клониться к закату, ферма преобразилась. Она больше не была мирным жилищем, она стала бастионом, готовым к осаде. Илай обошел свои владения в последний раз, проверяя, все ли готово. Он чувствовал странное, почти забытое спокойствие. Страх никуда не делся, но он был теперь под контролем, заперт в самой дальней клетке его сознания. На его месте была ясность цели. Он знал, что делает, и знал, ради кого. Он вернулся в дом, когда уже совсем стемнело. Лина ждала его, ее лицо было бледным, но решительным. «Я тоже хочу помочь», — сказала она твердо. «Я не умею стрелять, но я могу заряжать. Научите меня». Илай посмотрел на нее. В ее глазах он увидел не страх, а ярость. Ярость матери, защищающей своих детей. Он молча кивнул и протянул ей один из револьверов. Он показал ей, как открывать барабан, как вставлять патроны. Ее пальцы сначала не слушались, но она повторяла движения снова и снова, пока они не стали уверенными. В этот момент они перестали быть просто отшельником и беженкой. Они стали товарищами по оружию, объединенными общей целью. Угроза, которая должна была их уничтожить, вместо этого сплотила их. Илай Блэквуд принял свое самое главное решение. Он нарушил зарок, чтобы исполнить свой истинный долг. Он снова стал воином. Но на этот раз он точно знал, за что сражается. Он сражался не за флаг и не за приказы командиров. Он сражался за маленькую, наспех собранную семью, за право на будущее для тех, кто уже однажды его лишился. Ночь опустилась на долину, укрыв ее темным покрывалом, в котором, казалось, не было ни единой звезды. Внутри дома Илая царил полумрак. Керосиновая лампа была прикручена до самого слабого огонька, чтобы не привлекать внимания снаружи. Воздух был густым и пах оружейным маслом, порохом и страхом. Дети спали в дальней комнате, утомленные странной и тревожной суетой дня. Для них мир все еще был игрой, пусть и непонятной.
Для взрослых игра закончилась. Началась война. Илай закончил объяснять линию устройства револьвера. Его голос был спокоен и методичен, как у инструктора, обучающего новобранцев. Он заставлял ее снова и снова вслепую заряжать и разряжать барабан, пока ее пальцы не перестали дрожать и не начали двигаться уверенно и быстро. «Он тяжелый, Прик. У вас тяжелый», — сказал он, вкладывая кольт в ее руки. «Держи обеими руками, когда будешь стрелять. Отдача сильная, а может выбить из рук. Целься в центр тела, не в голову или ноги. Это самая большая мишень. И не стреляй, пока они не окажутся близко. Каждый патрон на счету». Лина кивнула, ее лицо было бледным, но сосредоточенным. Она крепко сжимала рукоять револьвера. Это холодное, смертоносное железо было последней преградой между ее детьми и теми, кто шел по их следу. Оставив ее в доме, Илай выскользнул наружу, растворившись в ночной тьме. Он двигался бесшумно, как хищник на своей территории. Но сейчас он смотрел на свою землю не глазами фермера, а глазами стратега. Каждый куст, каждый камень, каждый изгиб ручья был либо укрытием, либо опасной, открытой зоной. Его армейские навыки, которые он так долго и отчаянно пытался похоронить в своей памяти, всплыли на поверхность с поразительной ясностью. Он не строил сложных ловушек. На это не было ни времени, ни материалов. Он использовал то, что было под рукой. Узкую тропинку, ведущую от ручья к сараю, он перегородил тонкой, едва заметной проволокой, другой конец которой привязал к связке пустых консервных банок внутри сарая. Любой, кто пошел бы этим путем в темноте, поднял бы шум, который был бы слышен в доме. Возле крыльца, в густой тени, он выкопал неглубокую яму и прикрыл ее хлипкими досками и слоем листьев. Не смертельно, но достаточно, чтобы нападающий потерял равновесие и драгоценные секунды. Он перекатил несколько тяжелых валунов, создавая себе удобную огневую позицию за углом дома, откуда простреливался подход к двери. Вернувшись в дом, он запер дверь на все засовы и подпер ее тяжелым дубовым столом. Крепость у ручья была готова. Примитивная, отчаянная, но готовая дать бой. Он занял позицию у заколоченного окна с бойницей, выходившего на главный двор. Спенсер лежал на подоконнике, его ствол холодил кожу. Лина расположилась у другого окна, с которого просматривалась тропа от ручья. Она держала револьвер, как он ее учил, обеими руками, и неотрывно смотрела в темноту. Время потекло медленно, мучительно. Тишина давила на уши. Каждый звук, скрип половицы, вздох спящего ребенка, шорох мыши в стене заставлял сердце замирать. Илай не двигался. Он слился со своей винтовкой, со своей позицией, превратившись в чистое ожидание. Он думал о своей прошлой жизни, о войне, о бессмысленной жестокости, свидетелем и участником которой он был. Он думал, что искупление – это покой и забвение. Как же он ошибался. Искупление Оссы оказалось здесь, в этом темном доме, с винтовкой в руках и 3 чужими, но уже ставшими родными жизнями за спиной. Он не мог исправить прошлое, но он мог защитить их будущее. И эта простая, ясная мысль придавала ему сил. Внезапно он замер. Он услышал. Это был не ветер и не ночной зверь. Это был звук сломанной ветки. Резкий, неестественный треск, донесшийся со стороны каньона. Он медленно поднял руку, подавая Лине условный знак. Она замерла, ее костяшки пальцев, сжимавшие револьвер, побелели. Ожидание кончилось. Они пришли. Джесс и его люди двигались под покровом темноты, уверенные в своей безнаказанности. Их было 5, закаленных в стычках и налетах головорезов, для которых человеческая жизнь стоила меньше, чем пуля, ее прерывающая. Финч приказал им быть тихими и быстрыми. Застать отшельника врасплох, прикончить свидетелей и сжечь все дотла. Простая работа, которую они выполняли десятки раз. Они оставили лошадей в миле от фермы и подошли пешком, рассчитывая на эффект внезапности. Джесс усмехнулся про себя, представляя испуганное лицо старого фермера, которого они вытащат из постели. Он не знал, что в темном доме их уже ждали, и что отшельник, которого он собирался убить, когда-то командовал ротой таких же, как он, самоуверенных дураков. Они разделились. 2 пошли в обход к сараю, чтобы отрезать путь к бегству, если он вдруг понадобится. 3 во главе с Джессом направились прямо к дому. Они двигались медленно, пригибаясь к земле, от тени к тени. Джесс жестом показал своим людям занять позиции у окон, а сам приготовился вышибить дверь. Он был уверен, что через минуту все будет кончено.
Внезапно со стороны сарая раздался оглушительный грохот и звон. Один из его людей, не заметив в темноте натянутую проволоку, споткнулся и с грохотом обрушил связку консервных банок. Проклятие сорвалось с его губ, нарушив ночную тишину. Элемент внезапности был потерян. «Черт с ним! Вперед!» – прорычал Джесс, понимая, что медлить больше нельзя. Он рванулся к крыльцу, но в тот же миг доски под его ногами проломились с сухим треском. Он провалился по колено в яму, больно ударившись голенью. Пока он, ругаясь, пытался выбраться из бойницы, находившейся всего в нескольких футах от него, вырвалось пламя. Первый выстрел Илая был не предупреждением. Это был приговор. Пуля, выпущенная из Спенсера, ударила одного из наемников, целившегося в окно, прямо в грудь. Тот охнул, выронил винтовку и мешком рухнул на землю. Второй бандит инстинктивно отпрянул за угол дома, открывая беспорядочную стрельбу по окнам. Пули с треском впивались в толстые бревна. В доме, разбуженная выстрелами, заплакала Анна. Лина, бледная как полотно, бросилась в комнату к детям, чтобы успокоить их, ее сердце колотилось от ужаса. «Оставайся с ними! Не подходи к окнам!» – крикнул Илай, перезаряжая винтовку. Его движения были быстрыми и отточенными, как у часового механизма. Джесс, выбравшись из ямы, откатился в сторону и залег за большим валуном. Он был в ярости. Простая работа превратилась в настоящую перестрелку. Отшельник оказался не таким простым, как он думал. «Сэм, обойди сзади! Забросай окна!» – крикнул он своему человеку, который прятался за углом. «Джон, ты слышишь меня? Прикрой нас от сарая!» Ответа от Джона не последовало. Он лежал мертвый возле проволочной ловушки, которая стоила ему жизни. Человек по имени Сэм, услышав приказ, начал перебежками двигаться к задней стене дома. Он пригнулся, доставая из-за пояса бутылку с зажигательной смесью. Любимое средство Финча для решения проблем. Он был уверен, что с этой стороны его не ждут. Но он ошибся. Лина, успокоив детей, вернулась на свою позицию. Она видела темную фигуру, мелькнувшую у сарая. Ее руки дрожали, но слова Илая эхом звучали в ее голове. «Целься в центр тела». Она подняла тяжелый револьвер, направила его в сторону тени и, зажмурившись, нажала на спуск. Выстрел прозвучал оглушительно в замкнутом пространстве комнаты. Пуля, выпущенная неопытной рукой, ушла далеко от цели, но сам факт выстрела с неожиданной стороны заставил Сэма вздрогнуть и прижаться к земле. Он не ожидал огня с этой стороны. Он залег за поленницей, не решаясь продолжать движение. Джесс понял, что они попали в ловушку. В доме был не один стрелок. Он стиснул зубы. Финч не простит ему провала. «Ничего», – прошепел он. «Мы их выкурим». Он снова выглянул из-за валуна и открыл огонь по бойнице, откуда стрелял Илай, пытаясь заставить его замолчать. Первая атака была отбита. Наемники понесли потери и были ошеломлены яростным сопротивлением. Они все еще превосходили защитников числом, но их первоначальная уверенность в легкой победе сменилась злобой и осторожностью. Они поняли, что ферма отшельника – это непростая добыча. Это была хорошо защищенная крепость. А ее хозяин был смертельно опасен. Ночь только начиналась. Наступило затишье. Тяжелое, гнетущее, наполненное не тишиной, а предчувствием следующего штурма. Нападавшие сменили тактику. Они больше не лезли напролом. Вместо этого они рассредоточились вокруг дома, ведя редкий, но прицельный огонь по бойницам, не давая защитникам высунуться. Пули выбивали щепки из бревен, со свистом пролетали в темноте, каждая из них несла смерть. Это была игра на износ, на истощение нервов и боеприпасов. Джесс знал, что у отшельника не может быть много патронов. Рано или поздно они закончатся. Внутри дома Илай переводил дух. Он быстро оценил ситуацию. 2 нападавших выведены из строя, возможно, убиты. Осталось 3. Но эти 3 были злыми и осторожными. Он подполз к Лине, которая сидела, прижавшись спиной к стене, и все еще крепко сжимала револьвер. Ее лицо было мокрым от слез, но глаза горели решимостью. «Ты молодец», – тихо сказал Илай. «Ты его напугала, заставила залечь. Это дало нам время». Его похвала, скупая и деловая, подействовала на нее лучше любых утешений. Она не была беспомощной жертвой. Она была бойцом. «Что теперь?» – прошептала она. «Теперь ждем», – ответил он. «Они попытаются нас выкурить. Скорее всего, подожгут дом. Нам нужно следить за всеми окнами. Не давать им подойти близко». Он оставил ей один из своих револьверов и коробку с патронами, а сам вернулся на свою позицию. Долгая ночь осады началась. Часы тянулись, как вечность.
Снаружи время от времени раздавались выстрелы. Изредка Илай отвечал, но стрелял экономно только тогда, когда был уверен, что видит цель. Он должен был заставить их поверить, что он один и что его внимание сосредоточено на главном входе. Тем временем Сэм, наемник, которого напугал выстрел Лины, все же оправился от шока. Он медленно по-пластунски пополз вдоль поленницы, держась в мертвой зоне, невидимой из окон. Его целью была задняя стена дома, та, где не было бойниц, а лишь глухая бревенчатая кладка. Он достал фитиль и нож. Его план был прост – проковырять щель между бревнами, залить туда масло из фляги и поджечь. Огонь сделает всю работу за них. В доме стояла напряженная тишина, нарушаемая лишь всхлипываниями напуганной Анны, которую пытался успокоить ее брат Томас. Лина сидела на своем посту. Ее глаза болели от напряжения, но она не отводила взгляда от темноты. Илай же был сосредоточен, как волк в засаде. Он слушал. Он слушал не ушами, а всем своим телом. Он слышал треск сверчка, шелест ветра в листве и... другой звук. Едва уловимый, скребущий. Звук металла по дереву. Он доносился от задней стены. «Лина, оставайся здесь. Стреляй, если кто-то появится у твоего окна», – прошептал он и бесшумно пересек комнату. Он прижался ухом к стене. Скрежет повторился, настойчивый и методичный. Он понял. Они пытаются поджечь дом. Времени на раздумья не было, действовать нужно было немедленно. Он схватил тяжелый топор, который стоял у очага. Снаружи Сэм уже почти закончил. Он проковырял достаточно широкую щель, чтобы просунуть туда горлышко фляги. Он уже достал кремень, чтобы высечь искру. Внезапно, с оглушительным треском, бревно прямо перед его лицом разлетелось в щепки. Из образовавшегося пролома высунулось сверкающее в лунном свете лезвие топора и обрушилось ему на плечо. Боль была адской. Он вскрикнул и отшатнулся, выронив флягу и кремень. Илай не стал расширять пролом. Он снова ударил топором, на этот раз целясь ниже. Лезвие вонзилось в ногу нападавшего. Тот взвыл от боли и ужаса и, забыв обо всем, бросился бежать, волоча раненую ногу и оставляя за собой кровавый след. Джесс услышал крик и понял, что и этот план провалился. Ярость захлестнула его. Он потерял уже 3 людей из-за одного упрямого отшельника. Он посмотрел на небо. Восток начинал понемногу светлеть. Скоро рассвет. Если они не закончат дело до утра, у них будут проблемы. Остался только один выход. Последний – отчаянный штурм. Ярость была плохим советчиком, но Джесс уже не мог рассуждать здраво. Провал означал не просто гнев Финча. Он означал позор. Он, лучший человек всемогущего Бартоломью, не смог справиться с одним отшельником и бабой. Эта мысль жгла его сильнее, чем любая пуля. Рассвет был близко, его бледные пальцы уже тянулись к вершинам каньона. Времени больше не было. «Пит, ко мне!» – прорычал он своему последнему оставшемуся в строю человеку. Пит, который все это время вел огонь с другой стороны дома, подполз к нему. Его лицо было грязным от пороховой гари, а в глазах читался страх. «Они почти всех наших положили, Джесс. Этот фермер – сам дьявол. Может, ну его? Финч найдет других». Джесс схватил его за ворот рубахи, его глаза горели безумным огнем. «Заткнись, никто не уйдет. Мы возьмем этот дом. Или ляжем здесь. Ты меня понял? Мы пойдем вместе. Я вышибу дверь, а ты прикроешь меня. Как только мы окажемся внутри, все будет кончено». Он не стал дожидаться ответа. Он знал, что Пит пойдет за ним, ведомый страхом перед ним, который был сильнее страха перед пулей отшельника. Это был последний отчаянный бросок. Финальный счет должен был быть оплачен. Илай услышал, как затихла перестрелка. Эта внезапная тишина была опаснее любого шума. Он знал, что это значит, они готовятся к последнему штурму. Он быстро перезарядил Спенсер и проверил револьвер. «Лина, уходи с детьми в дальнюю комнату. Забаррикадируй дверь, чем сможешь. Не выходи, что бы ни случилось», – приказал он. Его голос был спокоен, но в нем звучала непреклонная воля. «А вы?» – спросила она, ее глаза были полны страха за него. «Я их встречу», – коротко ответил он. Он не стал дожидаться, пока она исполнит приказ. Он знал, что она сделает это. Он же занял позицию у двери. Он отодвинул тяжелый стол, приготовившись к тому, что дверь не выдержит. Он слышал их, тяжелые шаги, приближающиеся к крыльцу. Дверь содрогнулась от мощного удара. Еще один. Засов жалобно скрипнул. Илай поднял винтовку. 3-й удар, и доски, не выдержав, треснули. В образовавшуюся щель он увидел лицо Джесса, искаженное яростью. Илай выстрелил. Но Джесс в последний момент дернулся в сторону, и пуля лишь отцарапала ему плечо.
С ревом он навалился на дверь всем телом, и та с треском распахнулась внутрь. Джесс ворвался в дом, стреляя из револьвера. Илай успел откатиться в сторону, за опрокинутый стол. Пули впились в дерево там, где только что была его голова. Пит, следовавший за своим главарем, тоже открыл огонь. Комната наполнилась грохотом выстрелов и запахом пороха. Илай, ведя огонь из-за укрытия, сумел ранить Пита в ногу. Тот взвыл и упал, выронив оружие. Но Джесс был уже близко. Он перепрыгнул через стол, и в его руке сверкнул длинный охотничий нож. Он был ранен, но его ярость удестеряла его силы. Он набросился на Илая, не давая ему времени прицелиться. Мужчины сцепились в жестокой, молчаливой схватке. Это был уже не бой солдат, а драка двух зверей. Они катались по полу, пытаясь одолеть друг друга. Винтовка отлетела в сторону. Джесс был крупнее и тяжелее, он пытался придавить Илая к полу и нанести удар ножом. Илай изворачивался, блокируя его руку. Он чувствовал, как лезвие царапает ему щеку. Силы были на исходе. Внезапно раздался еще один выстрел. Тихий, почти хлопок по сравнению с грохотом винтовок. Джесс замер. Его глаза расширились от удивления. Он медленно опустил голову и посмотрел на свою грудь, где расплывалось темное пятно. Он повернул голову и увидел ее. Лина стояла в дверях дальней комнаты, держа в дрожащих руках маленький дамский Деринджер, который Илай дал ей на всякий случай и о котором сам уже успел забыть. Джесс закашлялся, изо рта у него пошла кровь. Он посмотрел на Илая с недоумением, словно не мог поверить, что его одолел не солдат-дьявол, а испуганная женщина. Он рухнул на Илая всей своей тяжестью, и его тело обмякло. Илай с трудом оттолкнул от себя мертвого врага. Он тяжело дышал, пытаясь прийти в себя. Он посмотрел на Лину, которая все еще стояла с пистолетом в руке. Ее лицо было белым от шока. Затем он посмотрел на раненого Пита, который со стоном пытался отползти к выходу. Бой был окончен. Главный злодей, тот, кто принес смерть и страх в их дом, был мертв. Но это был еще не конец. Это был лишь последний счет, предъявленный пешкам. Король все еще сидел на своем троне, в полной уверенности, что его воля исполнена. Рассвет пришел как прощение. Его первые, робкие лучи проникли в разгромленную комнату, освещая сцену жестокой битвы. Опрокинутую мебель, щепки на полу, застывшие тела нападавших. Воздух был тяжелым, пропитанным запахом пороха и крови. Но сквозь разбитую дверь вливалась утренняя прохлада, принося с собой запахи мокрой травы и новой жизни. Осада закончилась. Илай медленно поднялся на ноги. Все тело болело. Он посмотрел на Лину. Она опустила пистолет и теперь просто стояла, глядя на мертвое тело Джесса с ужасом и опустошением. Из дальней комнаты, привлеченной наступившей тишиной, вышли дети. Томас, сжимая руку сестры, замер на пороге, его детские глаза впитывали картину, которую ему никогда не следовало видеть. Илай шагнул вперед, заслоняя от них самое страшное. «Все кончено», — сказал он тихо. «Вы в безопасности». Он подошел к скулящему от боли и страха Питу. Наемник смотрел на него, как на призрака. Илай молча, но грубо перевязал его рану куском ткани ровно настолько, чтобы тот не истек кровью по дороге. «Вставай», — приказал он, — «и передай своему хозяину Финчу. Передай ему, что эта земля и эти люди под моей защитой. Скажи, что если он пришлет еще кого-то, я не буду ждать их здесь. Я сам приду за ним. А теперь убирайся». Пит, не веря своему спасению, ковыляя, выбрался из дома и исчез. Следующие несколько часов прошли в тяжелом, молчаливом труде. Илай вынес тела нападавших далеко от дома и похоронил их без почестей и молитв, просто вернув земле то, что ей принадлежало. Лина, отмыв пол от крови, готовила еду на очаге, ее движения были механическими, но они помогали ей справиться с шоком. Дети сидели на крыльце, молчаливые и испуганные, но они были вместе, и это было главным. Когда солнце стояло уже высоко, Илай сел на ступеньку крыльца рядом с Томасом. Он достал из кармана нож и кусок дерева и начал вырезать новую фигурку. На этот раз это был медведь, сильный и спокойный. Он не говорил ни слова, но его присутствие, его спокойствие действовали на мальчика успокаивающе. Вечером, когда дети уснули, Илай и Лина сидели у огня. Молчание больше не было гнетущим. Оно было наполнено пережитым горем и общей победой. «Спасибо», — сказала Лина, нарушив тишину. «Вы спасли нас». Илай посмотрел на нее, потом на огонь. «Это вы спасли меня», — ответил он тихо. «Я думал, что моя жизнь кончена. Я жил в прошлом, на кладбище своих воспоминаний. А вы принесли с собой будущее». Он встал,
Подошел к старому сундуку и достал единственную фотографию, которую хранил все эти годы. Пожелтевший снимок, на котором улыбающаяся молодая женщина обнимала маленького мальчика. Его Марта и его Сэмюэль. Он долго смотрел на них, и впервые за много лет его сердце не сжалось от боли. Оно наполнилось светлой грустью и пониманием. Они бы не хотели для него такой жизни. Они бы хотели, чтобы он снова был счастлив, чтобы он защищал, любил, жил. Он подошел к Лине и протянул ей фотографию. «Это моя семья», – сказал он. «Я их потерял. И думал, что потерял себя вместе с ними». Он убрал снимок и посмотрел на Лину, на ее уставшее, но прекрасное лицо. «Дом – это не стены. Это люди. Вы и дети. Вы можете остаться, если захотите. Не как гости. Как семья». Слезы навернулись на глаза Лины, но на этот раз это были слезы не горя, а облегчения и надежды. Она просто кивнула, не в силах вымолвить ни слова. Прошлое нельзя было изменить, но его можно было искупить, взяв на себя ответственность за тех, кто нуждался в защите. Ферма «Последняя надежда» перестала быть памятником его скорби. Она стала его домом, настоящим домом. Илай Блэквуд, бывший следопыт и отшельник, обрел свою новую семью, а вместе с ней – свое прощение и свой покой. Призраки в его душе наконец замолчали.